Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесной, утешителю души истины, и живи с детства, и вся исполняй ей. Сокровище благих, жизни подателю, приди и вселися в ней, и очисти на всякие скверны. И спаси, Боже, души наши. Днесь благоверние люди светло празднуем, осеняемый Твоим, Богоматерь, пришествием. И к Твоему взирающему пречистому образу умильно глаголем, покрый нас честным Твоим покровом, и избави нас от всякого зла, молящий Сына Твоего Христа Бога нашего, спасти души наши. Избрани предвечным царем, превыше всякого создания, не лишили земли царевича. Пришедший имя на волнах век свою церковь на молитву, достойное поклонение, благодарение приносящее. Я память несущий под твой светящийся махом с верою и умилением прибеганием. Ты же я поимуши державу непобедимую, от всяких нас не освобождать до завенки. Радость, радости наша, окрыли нас от всякого зла честным Твоим амофором. Архангел и ангел множество, сопредтечи богословом и всех святых ликом, сопредставши Тебе, Царице Своей, в церкви Влахенской, и умиленное моление Твое о всем мире слышавши, с удивлением возопиша таковая. Радуйся, Бога Отца, безначального предвечное благоволение. Радуйся, Бога Сына, безветного пречистое вместилище. Радуйся, Бога Духа Всесвятого, избранное жилище. Радуйся, воли чинов ангельских, непрестающее удивление. Радуйся, темный силанский, всегрозное устрашение. Радуйся, южи на воздухе, святая много щити херувими. Радуйся, ежи похвальное, воскресуешь, что крылатые серафими. Радуйся, и я же преблагому покрову, и мы, земнородные, благодарны поклоняемся. Радуйся, радости наша, покрый нас от всякого зла честным Твоим амофором. Видевши Тебя, святый Андрей, с Епифанием в церкви на воздухе за христиан и Богу молящиеся, познаша яко Матери Зи, вознесшегося на небо Христа Бога нашего, и припадши на землю, радостно поклонявшися всеблагому покрову Твоему, зовуще Аллилуйя! Аллилуйя! Разум неуразуменен еси, Богородице Дева, защищение людей православных, всего ради врази наши не познают, коль сильна есть молитва Божия Матери. Мы же отвоем всем очнем заступлений, добре ведущие, сице к Тебе с умилением зовем. Радуйся, премилосердная, утешительница всех скорбящих и обременений. Радуйся, не усыпайся, наставницы всех заблудших и ослеплений. Радуйся, праведно движимый гнев Божий на нас Твоим моленьем, скоро утоляющая. Радуйся, злые страсти наши, всемощным мгновением укращающая. Радуйся, крепкое возбуждение спящих совести. Радуйся, нетрудное преодоление беззаконных навыков. Радуйся, и я же ради отсинет, и души злобы трепещу.
радуйся, и я же ради врата раю всем нам отверзаются. Радуйся, радуйся наша, Украина со вся подозла честным твоему мухору. Сила Вышнего осенеет с верою и благоговением, прибегающим к твоему всечестному покрову, едини бы точи тебе, Пресвятей и Пречистей Матери Божией, дадеся, да всякое прошение твое исполнится, тем обо всяк возраст верных славословит тебя и Сына твоего зовущ. Аллилуйя! Аллилуйя! Имущее богатство милосердия неоскудное, всем концам земли простираешь руку помощи владычице, болящим исцеление, страждущим ослабу, слепым прозрение, и всем вся, покое гожда потребе подаеши, благодарне вопиющим. Радуйся, православие, сокрушимое крепости не обраду. Все святые храмы феотели первейшие украшения. Радуйся, благочестие, дальнейшее рождение. Радуйся, благосердие, брата, правители, не усыпающие, что спешнице. Радуйся, непобедимое, воевода, вожди, мой христианский. Радуйся, святое зерцало, правды судьям незабвенными. Радуйся, совершенный разум и наставников видетоводителей. Радуйся, благословение домов и семейств благочестивых. Радуйся, радости наша, Украина со вся побозна честным твоим амофором. Бурею многих бед одержимым нам помогаешь и владычице, стоишь ибо пред лицем алтаря Господня, воздвигши руцы твои и молишися, якогда нашу недостойную молитву призрит Господь Царь Славы и послушает прошение призывающих имя Твое Святое, к Сыну же Твоему зовущих. Аллилуйя! Аллилуйя! Услыша Господь Бог Иисуса Навина, молящийся и повелевающий солнцу стати, донде же отмстит врагом, слышит и Твоя ныне моление, Господь Иисус, избранная палата Духа Святаго, тем же и мы грешни, на Твой надеющийся покров, Тебе, яко Божией Матери, глаголоти дерзаем. Радуйся от солнца мысленного, заверная из нас светом незаходимым, просвещающая. Радуйся сиянием бесчистая души Твоей, всю землю просветившая. Радуйся чистотою Ты, вещи Твои, во вся небеса возвеселившая. Радуйся святых обителей Христовых покров и снабдение. Радуйся верных пастырей церкви мудрости и разумление. Радуйся богобоязненных иноков и иных и наставницы. Радуйся, невозмущаемое успокоение, благоговение старцы. Радуйся, тайное веселье чистых дев и вдовиц. Радуйся, радости наша, Украина со всякого зла честным твоим амофором. Боговидец Моисей, в ополчении иногда на Амалика, егда руцы воздвизаше, Израиль одолеваше, егда же руцы не спущаше, тогда Амалик побеждаше, поддержащим же его укреплен, победи врага. Ты же, о Богоматерь, воздевши руцы твои на умоление,
Аще никим же поддержимо всегда побеждаешь и враги христианские, и нам щит, если непобедим вопиющим. Аллилуйя! Аллилуйя! Видевши тя святых соборе на воздусе в церкви Влахернской, молебные руцы к Сыну и Богу простирающую, радостно со архангелы и ангелы благодарную эти песнь воспеша, мы же крепчайшима, паче Моисеевых рук дланьма, твоим укрепляеми, умильно вопием. Радуйся, и я живу, все поддержит за всех нас единое, и я к нам любые милосердие. Радуйся, пред нею же врази наши видимые и невидимые стоять и не могут. Радуйся, темное полчище страсти и похоти наших прогоняюся я. Радуйся, он божественный Христа, не опально на руку своей держащая и на славных тем воспламеняющая. Радуйся, воинствующих на плоть целомудрием изрядное венчание. Радуйся, подвязающихся в посте и безмолвие, Христное собеседование. Радуйся, изнемогающих от уныния и печали, скорое утешительнице. Радуйся, благодатию смирения и терпения снабдевающая. Радуйся, радости наша, покрый нас от всякого злочестным твоим омофором. Проповедник неоскудеваемый благодати и милости твоих, явися, святый Роман Сладкопевец, егда от тебе во сне прият свиток книжный на снедение, тем убо умудрен, нача разумно петь и во славу твою, святым же писать и похвальное, взывая с верою. Аллилуйя! Аллилуйя! Воссияла иси от истинного солнца правды заря, Дева Богоотроковице, просвещающая всех премудростью Бога Сына Твоего и в познание истины приводящая зовущих Ти таковая. Радуйся, Божией силой, Божией премудрость Христоплотию породившая. Радуйся, юродивою мудрость, века сего посрамившая, и ослепленных ею на путь правый наставляющая. Радуйся, святые веры охранения и православных догматов наставницы. Радуйся, нечестивых ересей, притворных расколов и соленительницы. Радуйся, тайная и неудобь предвиденная, все добрые ведущие, и им же подобает сказующая. Радуйся, живых правитель, ты суетное гадание возомляющая. Радуйся, в час недоумений, мысль Богу на сердце полагающая. Радуйся, от пагубных начинаний и несмысленных пожеланий воскрешающая. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого злочестным твоим омофором. Хотя и долготерпеливый всевидец Господь, явите своего человеколюбения, следимую щедрот бездну, избрать тебе едину в Матерь себе, и сотворить о людям непреодоленное защищение, даще кто от них и праведным судом Божиим осуждение достоин явиться, твоим обаче державным покровом сохраняется на покаяние завы. Аллилуйя! Аллилуйя! Дивное показал еси дела Твоя в пречистии Матери Твоей, Господи, егда причудная мафор в руце ия светящийся, паче луч солнечных явися,
им же покрываши люди, сущие в церкви Влахенской, а таковем оба знамени милосердого, и я заступление услышавше, ужасами радости одержими, всеглаголоху. Радуйся, небо покровенный, амофорах и облак над всем миром распростершая. Радуйся, предвестника Ахиллея, сына своего знамени, на руце своей держащая. Радуйся, новую милость и новую благодать, всем церкви православной являюся я. Радуйся, стопи облачные от искушений и соблазнах мира всех нас покрывающих. Радуйся, стопи огненные среди многих, а всем нам путь спасения показующих. Радуйся, явный благочестие подвижников, явное укрепление. Радуйся, тайны среди мира рабов Божиих, тайное разумление. Радуйся, имени обнаженного добрых дел, не оставляющие своим покровом и благодатью. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла честным твоим амофором. Дивно тя от небес во Влахерстей церкви явшиеся ангелы воспеша, апостоли прославиша, лик святителей преподобных и жен святых сословия восхвалиша, предтечи с богословом поклонишася, люди же сущие в церкви с весельем вопияху, аллилуйя! Аллилуйя! Всеми вышними и нижними, владычествуя Господь, узревся в церкви Матерь свою стоящую и с умилением к Нему молящуюся рече, проси, Мати моя, за ней не отвращуся тебе, но исполню вся прошение твоя и благодарственное сице тебе всех петь и научу. Радуйся, почеже заветом, ним же хранится освящение всего рода человеческого. Радуйся, ставно пресвятая, ниже очищем правды в людицах для жизни вечной. Радуйся, сосуди все златы, ним же уготовася нас ради плоти кровь божественного Агнца. Радуйся, оставленный врачами на свои всемощные руки приемлющая. Радуйся, расслабленный телом, но не духом и верою, содра болезни воздвигающая. Радуйся, погубляющим от недуга умного и лучше смысла дающая. Радуйся на строготнем пути греха и страстей, нас премудрый запинающая. Радуйся, жестокость не раскаяна, на сердце нашего умиляющая. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла честным твоим амофором. Все естество ангельское похвальное приносит тебе истинней Божией Матери и заступнице всех притекающих тебе, ведущее, яко несокрушимым покровом твоим, праведных возвеселяешь, грешных заступаешь, бедствующих избавляешь и молишься о всех верных зовущих. Аллилуйя! Аллилуйя! Витие многовещанные, яко рыбы безгласные недоумеют, как о восхвалите по достоянию, великий всечеснаго покрова твоего праздник. Вся бо тебе от них глаголи моя не суть довольна к единому исчислению щедрот твоих. Мы же твое неисчетное благодеяние видящее, с весельем взываем. Радуйся, от язвы и всех убийств, смертного нас соблюдающая. Радуйся, от внезапного
Господи, Боги, земли, грады и веси сохраняющая. Радуйся от разлияния, вот и накопление, рукою крепкою возводящая. Радуйся от запаления, огненного росою, молитвой их избавляющая. Радуйся от блага душевного и телесного, хлебом жизни снабдевающая. Радуйся удары молнии и грома от главы нашей отходящая. Радуйся от нашествия и наплемени ты тайных людей спасающая. Радуйся от домашней брани и вражды единокровных миром и любовью ограждающая. Радуйся радости наша. Укрый нас от всякого злочестным твоим омофором. Спасти хотя род человеческий от прелести вражи, человеколюбец Господь, тебе матерь свою, дарова земным нам в помощь, покров и защиту, да будущи печальным утешение, скорбящим радование, обидимым заступница, да из всех из глубины греховные воздвигнеши поющих аллилуйя. Аллилуйя. Царю небесный, глаголоши в молитве на воздусе со ангелы, стоящие всенепорочная царица, прими всякого человека, молящиеся к тебе и призывающие имя мое на помощь, да не отыдет от лика моего тощ и не услышан. Сию всеблагую молитву слышавши, соборе святых благодарнее, возопиша. Радуйся чистых руками и сердцем земледельца, благословенными плодами венчающая. Радуйся помощи и праведное вздовоздаяние всех правокуп людеющих. Радуйся клятва преступлений и неправедных стяжаний всенародное увлечение. Радуйся бедствующим пути на суше и водах внезапное вспоможение. Радуйся бесчадных родителей плодами веры и духа веселящая. Радуйся безматерных сирот незримая воспитательницы. Радуйся крепкая заступница сущих вину и знаний. Радуйся, не усыпающая попечительница во узах и темнице сидящей. Радуйся, радости наша, покрый нас от всякого злочестным твоим омофором. Пение всеумиленное слышаще, и теплой твоей молитве о нас внемлюще, просим Тебе, Дева Богородица, не презри глаз рабов Твоих, к Тебе во в напастях и скорбях прибегаем, и пред Тобою в бедах наших слезы проливаем, зовуще. Аллилуйя! Аллилуйя! Яко святопреемную свящу в молитве горящую, видяще Тя на воздусе, Влахернская церковь, согласно со множеством людей в ней бывших возглашаше, откуда мне сие, да приди мати Господа моего ко мне, святый же Андрей со Епифанием, тепле моляхуся к тебе, зовуще. Радуйся всех даров духовных и телесных, независимая подательница. Радуйся полагающих начало покаяния грешников, верные предстательницы. Радуйся борющихся со страстьми и прилогами вражьими, всегдашние спомольницы. Радуйся незримое укрощение владык жестоких и зверонравных.
радуйся, тайні покої, отради рабов кротких і страх душі. Радуйся, все желанне совершення, благі сокружець. Радуйся, матері, діти, родящі, скорої і безболезненне розрішення. Радуйся, в час кончини єдиної всім нам помощнице. Радуйся, радості наша, покри нас от всякого злочисти твоїм амфором. Благодать Божественную, і спроси нам у Сына Твоего и Бога, простри нам руку помощи, отжени от нас всякого врага и супостата, и умири нашу жизнь, да не погибнем люти без покаяния, но прими нас вечные кровы покровительницы наша, да радующиеся Тебе зовем. Аллилуйя! Аллилуйя! Поющий Твой державный покров, хвалим Тя все, яко твердую предстательницу нашу, и поклоняемся Тебе, о нас молящейся, веруем бы и надеемся, яко и спросишь и у Сына Твоего и Бога благая вечная и временная всем с любовью, вопиющим Тебе сице. Радуйся, всесильный, крепкое заступление, радуйся, все стихи земных и небесных посвящение, радуйся, все времен года благословение, радуйся, всех наветов и искушений от мира плоти и дьявола, находящих попрание. Радуйся, нечаемое примирение, ожесточенно враждующий. Радуйся, недоведомое исправление, нераскаянный грешнику. Радуйся, не отвергающая всеми презренных и отверженных. Радуйся, самих отчаянных от рова погибели и всещающая. Радуйся, радости наша, покрый нас от всякого злочисты Твоим омофором. О всепетая Мати, Пречистая Госпоже, Дева Богородице, к Тебе возвожду душевные телесные очи, к Тебе простираю расслабленные руцы и из глубины сердца вопию, призри на веру и смирение души моя, покры меня всемощным омофором Твоим, да избавлюся от всех бед и напастей, и в час кончины моя всеблагая предстань мне и уготованного ради грехов моих избави мучения, да выну поклоняясь зову «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя». Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О всепетая Мати, Пречистая Госпоже, Дева Богородице, к Тебе возвожду душевные телесные очи, к Тебе простирая расслабленные руцы из глубины сердца вопию, призви на веру и смирение души моя, покры мя всемощным омофором Твоим, да избавлюся от всех бед и напастей, в час кончины моя, о всеблагая, предстань мне, и уготованного ради грехов моих избави мучения, да выну поклоняясь зову «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя». Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О всепетая Мати, Пречистая Госпоже, Дева Богородице, к Тебе возвожду душевные телесные очи, к Тебе простирая расслабленные руцы из глубины сердца вопию, призви на веру и смирение души моя, покры мя всемощным омофором Твоим, да избавлюся от всех бед и напастей, в час кончины моя, о всеблагая, предстань мне, и уготованного ради грехов моих
избави мучение, дабы, ну, поклоняйся, зову, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Архангел и ангел множество со предтечью богословом и всех святых ликом, сопредставши тебе царице своей в церкви Влахернской, и умиленное моление твое о всем мире слышавши, с удивлением возопиша таковая. Радуйся Бога Отца безначального предвечное благоволение, радуйся Бога Сына безвредного пречистое вместилище, радуйся Бога Духа Всесвятого избранное жилище. Радуйся, Боги чинов ангельских, непрестающие удивление. Радуйся, темных силанских, всегрозное устрашение. Радуйся, юже на воздухе светает многоочетие херувими. Радуйся, еже похвальное восписует шестокрылатые серафими. Радуйся, и я же преблагому покрову, и мы, земнородние, благодарне поклоняемся. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла честным твоим ломофором. Избранный предвечным царем, превыше всякого создания, пришедшие иногда в Аблахерскую церковь на молитву, достойное поклонение с благодарением приносящее, якобы тьме сущие под свой светящийся омофор с верою и умилением прибегаем. Ты же, яко имущий державу непобедимую, от всяких нас бессвобождать до забытий. Радуйся, радости наша, покрой нас от всякого зла честным твоим омофором. Ко Пресвятей Владычице нашей Богородице со умилением сердец помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пресвятая Дева, Мати Господа Вышних Сил, небесе и земли Царице, града и страны нашей всемощная заступнице, прими хвалебно-благодарственное пение сие от нас, недостойных раб Твоих, и вознеси молитвы наши ко престолу Бога, Сына Твоего, да милостив будет неправдам нашим, и пробавит благодать свою чтущим, всечестное имя Твое, и с верою и любовью поклоняющимся чудотворному образу Твоему. Несть мы бы достойней от Него помилованы быти, аще не Ты, умилостивиши Его о нас, Владычице, яко вся Тебе от Него возможна суть. Сего ради к Тебе прибегаем, яко к несомненной скорой заступнице нашей. Услыши нас, молящихся Тебе, осени нас вседержавным покровом Твоим, и спроси у Бога Сына Твоего, пастырем нашим ревности, бдения о душах, градоправителем мудрости, силу, судьям правду и нелицеприятие, наставникам разум и смиренно мудрее, супругам любовь и согласие, чадам послушание, победимым терпение, обидящих страх Божий, скорбящим благодушие, радующимся воздержание, всем же нам дух разума и благочестия, дух милосердия и кротости, дух чистоты и правды. Ей, Госпоже Пресвятая, умилосердися на немощные люди Твоя, рассеянные собери, заблудшие на путь правый настави,
старость поддержи, юные уцеломудри, младенцы воспитай, и призри на всех нас презрением милости Бога, Твоего заступления. Воздвигни нас из глубины греховные, и просвети сердечные очи наши ко зрению спасения. Милостиво нам буди здесь и тама, в стране земного пришельствия, и на страшном суде Сына Твоего, приставшиеся же в вере и покаянии от жития сего отцы и братью нашу, вечней жизни со ангелы и со всеми святыми жить и сотвори. Ты бы и се, Госпоже, слава небесных и упование земных, Ты по Бозе наша надежда и заступница всех притекающих Тебе с верою, к Тебе оба молимся, и Тебе, яко всемогущей помощнице, сами себе и друг друга, и весь живот наш предаем, ныне и присно, и во веки веков.